что я стала частым гостем в заброшенных зданиях, то что я там снимала последние ролики, когда подписчики управляли моим днем, и мы ходили по этим жутким местам. Сегодня мы с Даней ездили за город, на природу. Просто хотели погулять, посмотреть, пофоткаться и насладиться пейзажами. По пути нам попался один заброшенный особняк. Мне он показался очень таинственным и очень красивым. Сразу видно, что там жили богатые люди. Тогда я предложила Дане пойти посмотреть, что там есть. Опасно, не опасно там ходить. Я просто захотела следующее видео снять в нем, и нужно было удостовериться, что там безопасно. Ну как сказать безопасно? Что вообще туда можно зайти, если там охрана, если там камеры, если там собаки, которые охраняют территорию. Чтобы впустую не тратить время, не брать там камеры операторов, либо еще что-то и тащиться полностью снимать, и в итоге выяснится, что туда просто не зайти. Вот у нас была такая проверка, значит, заходим мы в этот особняк, который мне так понравился, который я безумно хотела показать вам. Камеру у меня при себе нет, я хотела просто посмотреть. И свои телефоны мы тоже почему-то решили оставить в машине. Мы просто хотели буквально на пару минут зайти, посмотреть, если там охранники, если там собаки, которые охраняют эту территорию, и если там камеры. Нужно понимать, что мы не хотим незаконно как-то вторгаться на эту территорию. Собственно говоря, мы заходим в эту усадьбу, осматриваем ее. Мы проверили 3 комнаты, зашли в 4-ю, вдруг оборачиваемся назад, чтобы выйти уже из особняка и уехать, потому что он нам понравился, и мы решили, что да, завтра мы поедем и снимем в этом особняке видео. А как только мы поворачиваемся назад, там стоит какой-то мужик. Он на нас вот так вот смотрит, и вы не представляете, как я испугалась, потому что мы даже не слышали, как он туда зашел. То есть, представляете, вы просто стоите лицом в стену, вы только что зашли в это помещение, оборачиваетесь, и там мужик стоит. Он выглядел очень злым, растрепанным, а в руках он держал просто топор. Причем, что не топорик маленький, а нормальный такой топор. Я стою, и я не могу пошевелиться. Я не понимаю, что происходит, почему у него в руках топор, что он собрался здесь делать. Этот мужик стал на нас орать. Во весь голос, что только можно, материл нас, махал своим топориком и кричал, что мы у него пришли воровать. Как я уже понимаю сейчас, он там по ходу дела жил и решил, что мы просто какие-то грабители, которые позарились на его имущество. Не на его, в смысле, дома, а, видимо, не знаю, у него там одежда, еда в этом заброшенном доме была, и он боялся, что мы, решил, точнее, что мы пришли туда воровать его еду и одежду. Я в тот момент очень сильно испугалась. Я по глазам вижу, что человек, я не знаю, как объяснить, как будто белочку словил. То есть он выглядел очень неадекватно. Либо он был пьяный, либо под чем-то, либо сумасшедший. Вот просто потому что Даня его начал успокаивать, он начал ему объяснять, а до него слова вообще не доходили. Он, знаете, себе повторяет, типа, воровать меня пришли. Ну, сейчас я вам покажу. И вот эту фразу он произнес раз 50. Тогда уже к разговору включилась я. Я ему стала объяснять, человеку, который вообще не в адеквате, что я просто видеоблогер, я просто снимаю здесь видео. Никакая ваша еда, одежда, там, другие ваши вещи нам не нужны. Мы уже уходим, мы все поняли, нам ничего не надо. Мы уже не собирались приезжать в следующий день снимать, потому что ну его нафиг, мы пытались просто выйти. Он стоял на проходе с топором, и нам даже никуда не деться. В этой комнате даже элементарно окон не было. Тогда он начал требовать у нас деньги. Естественно, у нас с собой ни телефонов, ни денег, у нас с собой вообще ничего нету. И как бы мы просто хотели выйти оттуда. Мы пришли без всего. Тоже додумались, да, пойти без всего. Тогда, когда он понял, что мы ничего ему не дадим, потому что у нас ничего и нету, он пошел закрыть входную дверь.